Всем привет! Тефтели снова в деле! С вами Надя и Лера. Сегодня мы расскажем топ необычных новостей мира. Ну что, вы готовы? Тогда поехали! Надя, знаешь, одна фотограф из США обожает фотографировать собак в движении. Однажды она решила разнообразить свои фотографии, посыпав животных красками Холли. Краски расплывались, и было такое ощущение, будто бы животные выпрыгивают из цветного пара. И они при этом были очень похожи на супергероев. Лер, я, конечно, уверена, что фотографии собак получились очень красивыми, но сколько же потом эту краску нужно отмывать? Один мужчина тратит на содержание собаки в день $150, а в принципе на все средства и уходы за шерстью он потратил $1500 на собаку, представляешь? Но он тратит на нее не только много денег, но и времени. Каждую неделю он моет ее, дезинфицирует лапу и шерсть. На собаку $150? А жениться не пробовал? Знаешь, одна девушка, отдыхавшая на филиппинском пляже по имени Диана, однажды увидела в океане что-то необычное. Сначала она подумала, что это пластиковый мусор, но приглядевшись, все же поняла, что имеет дело с чем-то живым. Позже оказалось, что это было животное под названием сальпамаджори. Это гибрид между рыбой и креветкой. Его тело полностью прозрачное, с черным пятнышком внутри. Интересно, а какое это животное на вкус? Больше рыба или креветка? Одна красная панда из Китая после обеда очень сильно захотела спать. И решила залезть на дерево, и на сучке прямо вот так вот и уснула, не теряя равновесия. Балансировать на ветке? Да я во сне даже с кровати падаю. В штате Орегон, США, в обычную больницу зашел необычный гость. Это был лось. Конечно же, ему не нужна была медицинская помощь. Его больше заинтересовали растения, стоявшие в холле. Сообщается, что никто из людей не пострадал, только лишь растения оказались немножечко пожеванными. Мне кажется, если бы лось зашел в мою больницу, это бы очень подняло мне настроение. Некая лосетерапия. У девушки по имени Кэти не было детей, которых она так хотела, и она решила усыновить ребенка. Затем, через год, она решила, что одного ребенка ей мало, и удочерила еще одного. Дети были настолько похожи, что мама решила сделать ДНК-тест. В итоге оказалось, что дети являются братом и сестрой. О, новый сценарий для индийского кино подъехал. Надя, представляешь, одной старушке в Китае вдруг стало плохо на эскалаторе. Если бы она упала, попадало бы еще много людей. Конечно же, многие пытались ей помочь. Но все было безуспешно. Или они не понимали серьезной ситуации, или просто слишком торопились. Хорошо, что это заметил сотрудник полиции, который быстро начал действовать. Он ловко перепрыгнул через турникет и отправился на помощь старушке. Сообщается, что со старушкой ничего не случилось, и она отправилась дальше по своим делам. Вот интересно, в Китае все полицейские ниндзя? На этом все. А на следующей неделе мы подготовим для вас еще одну порцию необычных новостей. С вами были Тефтели. Всем пока! Лера, смотри на меня, я на тебя пару секунд смотрела, так что... I'm fine. Tutto bene. О чем мне говорить? Говори что-нибудь. А что вы там снимаете?